Так, вот таких вот я оставил красных. Не знаю, тут он белохвостый. Голубок, не знаю, видно там. Белохвостый. Это базовый голубь, я его вернул в аренде, был он в долине 10. Он в прошлом году меня дубасил, с неба не слазил. Хороший голубь. Это вот 2-1, он там тоже на видео есть, этот голубь. Такого плана голубь. Хвост не хочет давать. Вот такой вот голубь есть. Тоже у меня на видео, голубенький чуть-чуть. Белохвостый. Такой вот. Хвостами потрушу, пока ветра нет, трусим хвостами. Не хочет уходить. Такого плана голубь. Это вот старый мой. Ну какой старый, он самый старый голубь здесь вот у голубятни 22-го года выпуска, короче. В прошлом году только плодил. Вот такой он голубь белохвостый. Результат у него есть там час 20, по-моему, летом в 22 году. Там их и тучами накрывал, ну, в общем, он вернулся. Такой вот. Его сын этого года. Он чуть даже и похож как бы на него такой. Вот он тоже ураганом часа прилетал, все дома положено. Такой вот красный. Так, еще. Такого плана вот голубь. Ну, тут десятки не дошли, даже девятка, десятка доходит. Ну, десятка еще. Такой тут тоже девятка, десятка. Вот такой-то брат, который полетел 2-1. Какой-то второго, тут первого было. Тоже там подрывался голубь минут, может быть, с полчаса он в небе стоял, я его закрыл, потому что ястреб берет лучше. Это чуть такие они. В общем, 8 голубов. Пока предварительно, но и многовато, конечно, я их сроду столько не держал. А еще у меня есть вот красный белохвост, это брат у того вот рябозуба, вот он сидит, который. Они одногнездки. Вот его. Судьба такая по писклячеству, забрасывал его, нога попала между пальцев, кольцом зацепилась, я ему ногу сломал. Думал, все, не, она вроде это, ну, молодой, быстро расплачивается, не видно. Такой он голубь. Вот такие вот у меня красные. Ну это все как бы предварительно, короче говоря. 8 многовато, конечно, но посмотрим. Вот у меня вот еще приехал, они яйца уже темные, не стал выбрасывать. Ну, в общем, старый красный, вот этот вот сидят, уже вывели, я даже не смотрю, что они там, ну, пусть. Не стал, пожалел, короче, он собрал у меня все перья в голубятне, которые тут налиняли. За это я его не стал выбрасывать, яйца его. В общем, пусть посмотрим, что будет. Нет, так выкинуть недолго. Так что вот такого плана красный вот рябозубый. Че отдал он весной, короче, у него голубка пропала, так и не знаю, куда она делась. Не было с чем паровать, отдал своему другу в аренду. Он у него там набрал голубята хороших дает голубят, короче. Но он и сам мне нравится. Ну, хоть он и рябоват, конечно, но то такое в небе там он наоборот красивее.
Такие вот у меня голуба. Красненькие. Конечно, позировать. Шустрый. Вот самый старый 22-го года. Он я чуть-чуть обновляю, короче. Обновляю поголовье. Они, в принципе, и старые все на месте, но я пока их ставка на этих, короче, голубов. Голуба все проверенные, все летные. И голубок сейчас там получится сниму, тоже там отсадил кое-что. В общем, вот такого плана красный.